Привет, подписчики! Я вам расскажу про фильм, который я недавно посмотрел. Называется «Техасская резня бензопилой» от студии Майкла Бэя. Там две части, ремейк и приквел. Я посмотрел «Техасскую резню бензопилой» ремейк 2003 года и «Техасскую резню бензопилой» начала 2006 года. Посмотрите вот эти части, они очень крутые. Я вам советую посмотреть просто. Лайк.